Друзья, приветствую всех на этом канале. Так, запись пошла. Наверное, да. У меня есть кошелек, который печатает монеты. Конкретно монету Юми. Вот так вот это выглядит в реальном времени. В рублях это 131 тысяча. Так, ну что толку-то? Монеты монетами, нам-то нужны рубли. Так, и мы пойдем сейчас на биржу Sigin.pro. У меня доступно 48 монет Юми. И сейчас мы будем создавать ордер. Заодно и научим партнеров, как это делать. Конвертировать Юми в рубли. Так, что нам нужно? Нам нужна P2P торговля. Где люди продают. Обменивают, точнее. Монеты Юми на рубли. Онлайн. Страна Россия. Сбербанк нас интересует. По курсу 214,44 рубля. Самый маленький ордер. Потом повыше, повыше, повыше. И 215 будет уже скоро. Так, а нам нужно быстренько продать 214.7. Предложение на продажу создаем. Продаем мы Юми. $214.7. Страна Россия. Способ оплаты банковский перевод. Сбербанк. Так, а продажи, сколько у нас там монет? $140. Сколько монет? Так, 47 вроде монет. Да, 47 монет, нам нужно 10 тысяч. Настройку закупить саморезов, всего такого. Так, условия сделки, суточный оборот, лимит на продажу. Мы продадим все одним ордером, так что нам надо ввести такую же сумму. Время реакции полчаса, время отладки полчаса. Так, а условия сделки. Создать ордер. Вот появился наш оффер на продажу. Он мне напечатал, курс у меня получился 213,82. Ну и ничего страшного. Нам хватает 10 тысяч вполне. Так, вот уже человек какой-то вступает в сделку.
Вот он, контрагент наш. Видим, нам предложили сделку. Человек 100%, 13 сделок провел уже. Соглашаемся на сделку. Так, давайте напишем что-нибудь ему. Здравия. Скрин при оплате от плин. Все, ждем, сейчас человек переведет деньги. На Сбербанк сейчас там 2800 рублей. Ну, в среднем это занимает где-то 5-10 минут конвертации. Так, ага. Вот человек ответил, хорошо. Сейчас оплатит и переведет нам рубли. Нам же нужны рубли в России. Вот можно посмотреть, что за человек. Назад отзывы у него при обмене Юми рублей. Хорошо, хорошо. Количество сделок 9. Ну, хороший человек. Честно, сразу видно. Вот нам пришел чек. Карта заблокирована. Почему? Так, сейчас мы отправим, значит, другую карту. Почему? Почему-то я не отправил не ту карту. Ну, бывает 9688. Так, извини. Извини на эту.
Ну, за парочка получилась небольшая, бывает. Главное внимательно. А, это осталось, скорее всего, от прошлого ордера, и сейчас эта карта уже не работает. Ну и говорю, 5-10 минут, в принципе, это происходит обмен монеты Юми на рубли. Ну и на другие там всякие, Казахстан есть у нас. Да, много, короче, там народу. Все СНГ. Да, видимо, скорее всего, видео просто получится чуть подлиннее, чем планировалось. Ну ладно. Ну еще немножко подождем. Переводите. А в следующий раз мы будем использовать для обмена монеты карту Мир. У них без процентов перевод. В последнее время мы обратили внимание. А эта карта у нас идет виза. То есть, ну, видимо, человек с другого региона, да, совсем далеко там находится. Между регионами есть эта комиссия. Хорошо, можно сразу контактировать с человеком, и удобно, вот это очень удобно сделано на нашей Sijin.pro. Плюс тому вывод и ввод без комиссии. Ну, вот Сбербанк написал, закончился срок действия карты. Человек ответил: хорошо, окей. $10 000, говорит, переводи, да, переводим 10. Ну, возьмем эту комиссию на свой счет. Это, скажем так, наш косяк. В следующий раз сделаем это четенько. Так, а первая была 10,49. Ну, вот эти как раз 50 рублей будет комиссия. Вот это время сделки. У нас еще 22 минуты на то, чтобы завершить четко сделку. Так, вот человек нам отправил скриншот. Так, сейчас обновим Сбербанк. Дальше перевод на карту пришел. 96,88. Так, и теперь мы подтверждаем получение монет. Так, запросить пароль. Я подтверждаю код 0
34 0,74. Все, монеты были раздепонированы. Так, это вот. Ну сейчас мы оставим отзыв человеку. Пишем. Благодарю. Так, все, отзыв поставили. И еще осталось в кошельке у нас одна монета. Все отличненько. Благодарю всех за внимание. Ставьте лайки, делайте репосты, если это видео стало вам полезным.